В минувшую пятницу в кинотеатре «Урал» прошел зональный семинар-совещание с муниципальными служащими, ответственными за межнациональные и межконфессиональные отношения. Семинар на тему «Психологическая природа межнациональных конфликтов от профилактики до разрешения» посетили исполняющий обязанности заместителя главы муниципального образования, руководитель аппарата администрации города Игорь Сердюк, представители молодежной организации нашего города, муниципальные служащие других городов области, заместитель начальника управления внутренней политики аппарата губернатора и правительства Оренбургской области Эвелина Персиянова. Сфера межнациональных отношений, она такая очень многогранная и постоянно изменяющаяся, и на нее влияют очень-очень многие факторы, как внутренние, так и внешние, поэтому люди, которые занимаются этой проблематикой, они не могут выучиться чему-то раз и навсегда. Им постоянно приходится дополнять свои умения, дополнять свои знания, расширять свои компетенции для того, чтобы соответствовать вот текущему моменту, текущей ситуации. Собственно говоря, поэтому у нас есть вот эти ежегодные семинары, и мы стараемся привозить экспертов различных по совершенно разным темам. Это и проектная деятельность в межнациональных отношениях, это и подготовка базовых документов, нормативной базы, и работа с молодежью, и работа с конфессиональным сообществом. Ну вот в этом году, в этот раз у нас тема психологическая основа межнациональных конфликтов и как с этим работать и что с этим делать. Экспертом данного семинара выступил завкафедрой этнопсихологии Московского государственного психолого-педагогического университета Олег Ухлаев. Приморская область – это область, славящаяся своей такой межнациональной дружбой, хорошими межэтническими отношениями и таким очень богатым опытом налаживания позитивного взаимодействия, которое эта область может поделиться, возможно, и с другими регионами Российской Федерации. Но при этом тоже очень важно, чтобы каждый сотрудник, каждый специалист мог иметь необходимые знания и навыки для того, чтобы в случае, если вдруг, не дай бог, случается какая-то сложная, проблемная ситуация, даже не то чтобы межэтнический конфликт, а какой-то дымок, какое-то потенциальное напряжение, из которого хотя бы теоретически может вылиться межнациональное, межэтническое противостояние, чтобы каждый специалист мог и очень четко знал и понимал, что ему здесь делать, как он может действовать, к каким вопросам, знаниям и навыкам ему здесь можно обратиться. Очень важно, чтобы эти знания и навыки были получены не только из непосредственного опыта, да, это очень важно, но и чтобы они реализовывались на основании действительно проверенных, отработанных алгоритмов, таких проверенных и апробированных знаний, теорий, моделей и подходов.